Ребята, всем привет! Всем привет! 26 апреля, 9 часов утра, мы на рыбалке. Так, сегодня мы опять на первом воине. Сейчас я расскажу почему. На самом деле очень сильно хотелось попасть сегодня за карасем, но резкий слом погоды, грубо говоря, с большого тепла на большой холод, плюс ко всему еще дождь. И, честно сказать, я совсем не специалист по карасю, но мне почему-то кажется, что, наверное, бы активность клёва была невелика. Вот, но на этом водоеме есть карась, я знаю точно, я здесь ловил их. Вот, и может повезет и карася мы здесь поймаем. Но если карася здесь не будет, здесь есть еще подлещ, лещ, лещ. Ну и помимо леща много всякой разной рыбы. Амуры, толстолобы, карпы, плотва. Вот, но, говорю, у нас, наверное, основной рыбой будет лещ. Хотя любой рыбе будем рады. Вот, это платник, 500 рублей стоит, так что ограничения по количеству снастей нету. Я имею в виду, можно ловить на 2 фидера. Так что будем пользоваться этим моментом и выжидать свои первые поклевочки. Вот, пока мы вдвоем, сейчас еще Григорич к нам подтянется, составит нам компанию. Мы его где-нибудь расположим, наверное, правее. В случае дождя есть у нас беседочка. Пообедаем здесь, расположимся. Короче, будет красиво, я уверен. Даже если клевать не будет, надеюсь, будет. Отдохнем мы точно хорошо. Все, время не теряем. Вот это барахлишко надо сейчас красиво расставить и ловить. Еще сегодня хочу попробовать все-таки поклевочки снять. Просили снять поклевки. Вот, сегодня попробую как-то это реализовать. Погнали. Сошел. Так, ребят, короче, спустя час в итоге мы расселись кое-как. Артур подтянулся. Вот, пока разбирались, начался сильный ветер. И, мягко говоря, прям вообще нифига не понятно. Кивертипа мотыляет туда-сюда. У Мишки была поклевка. Чуть до берега не дотянул. Подлещик такой ладошечный. А так пока тихо. Ветер очень сильно мешает. Надо что-то думать. Регистрации вообще никакой. Еще берег высокий. Короче, ладно, пробуем. У Мишки что-то клевануло. Ушел! Я не видел. Не было. Поклевка хорошая была? Так, в итоге, что я сделал? Максимально тяжелый, точнее не максимально тяжелый, повесил 50 и 60 грамм и попробовал максимально натянуть кивертипы. Ну, а больше я пока не знаю, что делать. Ну и, соответственно, кивертипы максимально к воде опустил. Пробуем. По-моему, у меня была поклевка одна, но не точно, прям совсем не точно. Ждем своей рыбки. Ну что, мужики, с учетом сильного ветра у нас два варианта. Либо сидеть и ждать, пока ветер кончится, либо сидеть и ждать сильного-сильного загиба. Второй вариант мне, конечно, больше нравится. Но пока что-то никак. Ну, будем кормить и ждать сильного загиба, чтоб наверняка. Артур запел. У него клевает уже там, наверное, вовсю. На самом деле, это была не первая рыбка. До этого я поймал еще 2 уклейки и одного подлеца маленького. Но показать вам его не смог, потому что он у меня вместе с крючком отвалился. Вот сейчас была опять поклевка. Работает ближняя дистанция. Но, говорю, ветер прям катастрофически мешает. Во-первых, мешает регистрации поклевки, во-вторых, тут на берегу все летает.
Ну и в-третьих, самому некомфортно сидеть, далеко некомфортно. Но вроде как ближе к обеду обещают, вроде даже солнышко. Вот, а то, что я хотел снять, поклевки заснять, мне кажется, я прям совсем-совсем погорячился. Пока вообще никакой возможности нет. Сейчас кювертипа вот так вот мотыляет. Ничего хорошего из этого не выйдет. Короче, как-то так. Сидим, ждем сильного загиба с крупной рыбкой. Так, ребята, выглянуло солнце и клюнул на сегодня самый крупный подлещ. Мишки на пиво возьмем. На этот, не на пиво, на таранку. Ну, просыпай на пиво. У него красок у меня кончились, он сказал. Короче, вот такой маленький. Так, мужики, пока клюет исправно только уклейка. Вот, и было пару подлецов. Ничего интересного не происходит. По-прежнему сильный ветер. Вот, холодно, прям холодно. И камера замерзла, буду ставить на зарядку. Вот он, ребятки, поклевку я, конечно, не заснял. Ни поклевку, ни вываживание, но сейчас я вам покажу. Не, ну он прям не прям кабан. Но поклевка вообще шикарная была. Вот такой Карасевич. Сейчас, наверное, ветрище вы ничего не услышите. Потом цеплю. Вот такой Карасевич. Кабанчик. Надеюсь, не последний. Кстати, у меня клюет там. Так, ребят, время 2. Мы решили пообедать. Если я вам ничего не показывает, не значит, что мне не клюет. Клюет на обе дистанции. Где-то хуже, где-то лучше, где-то покрупнее, где-то помелче. В целом клюет. Ветер не стихает, по-прежнему продолжает мешать. Поймал, я не знаю. Клюет. Поймал, наверное, порядка, может, не знаю, штучек 30. Нет, 30 много, наверное, штучек 20. Штучек 10 даже взяли посушить. Вот, на тараночку. Карасика крупненького одного поймал. Ну и уклея. Вот, как-то так. Клюет на обе дистанции. Одна дальняя, ну как дальняя, метров, наверное, 25-30. А вторая прям под ногами. Кидать неудобно, но там клюет. Как-то так.
попробовал заснять поклевочки. Не знаю, что из этого вышло. Наверное, ничего не вышло, потому что ветер мешает. Ладно, все, обедаем. Самый большой был, да? Да если десяточек наловлю, то возьму. Если нет, то нет. Ага, всегда так было. Что-то заловил кого? Так, ребят, пообедали с новыми силами. Сели ловить, рыбка вроде клюет. Вот, уже, наверное, по парочке поймали. Артур тоже размочил счет. И вот, вроде как потеплело. Может, от еды, конечно. Вот, пробуем кого-нибудь заловить мордатого. Карасика бы хотелось. Да на самом деле хоть кого-нибудь бы. Это у меня расклевалось хорошо. Надо мимо. Так, ребята, время к 4. Ветер, наверное. Вот, ветер усиливается, и, наверное, будем собираться мы в сторону дома. Но на самом деле, у меня хорошо клюет. Мне на обе дистанции уезжать, честно, не очень хочется, но надо. Ну, плюс ко всему еще и ветер. Артур, видно там? Тебя не видно. Да меня не надо. Видно. Судачок беленький, карасик. Вот надо стальная рыба. Карась. А окунь? Чем он не достоин? Забор. Все, ребята, завершили рыбалку. Время где-то 4:30, да? Да, время 4:30. Клюет хорошо. У меня, по крайней мере, клевало на 2 дистанциях. Лещик, грубо говоря, в среднем размер чуть крупнее, чем на неруче. Такой ладошка и, может, иногда чуть побольше. Особо мелких не было. То есть отпускали мало. 1 плотвичка, 1 карасик, 1 судачок. Несколько, может, десяток уклеечек. А так в основном подлец. Карп молчал. Карп молчал, да. Рыбалка удалась. Да, ветер. Вот не было бы ветра, было бы вообще шикарно. На самом деле нас ветер отсюда выгоняет. Все, не смеем вас задерживать. Всем пока. Увидимся на рыбалках. Пока. Погнали. Ай.